На встречу со студентами Сибайского института приехал заместитель главного судебного пристава Республики Башкортостан Геннадий Липатов. В своем выступлении он ознакомил студентов с ключевыми направлениями деятельности Управления Федеральной службы судебных приставов России по республике, структуры ведомства, рассказал о работе судебных приставов-исполнителей и судебных приставов по обеспечению установленного порядка деятельности судов, а также о правах и обязанностях должника и взыскателя по исполнительному производству. В прошлом году приставы Башкирии сработали достаточно эффективно, оценил деятельность службы Геннадий Павлович. Несмотря на то, что на одного пристава приходится по несколько тысяч производств, а это очень большая нагрузка, в 2014 году Управлением Федеральной службы судебных приставов по республике взыскано в бюджеты всех уровней порядка 8 миллиардов рублей. Фактически каждым сотрудникам было взыскано и перечислено в бюджет 15 миллионов рублей. Все это достигается высококвалифицированными специалистами, которые трудятся в данной отрасли. Стоит отметить, что 70% работников службы судебных приставов республики составляют выпускники именно Сибайского института. Мы очень высоко оцениваем, потому что они действительно востребованы. Много из них вышло в руководители и территориальных отделов руководителей. Вот и здесь в Сибае, пожалуйста, начальник тоже выходец с этого учебного заведения. Значит, в центральном аппарате у нас работают начальниками отделов, тоже выходцы из этого института. В других территориальных отделах даже республики есть. В Микинском районе, я знаю, работает выпускница, начальник этого подразделения. Так что действительно высокая сегодня подготовленность этих студентов, и они востребованы по большому счету. Студенты также узнали об условиях и порядке поступления на Федеральную государственную гражданскую службу. Оно осуществляется по результатам конкурса, который заключается в оценке профессионального уровня претендентов на замещение должности гражданской службы, их соответствие установленным квалификационным требованиям. Право на участие имеют граждане Российской Федерации, достигшие возраста 18 лет, владеющие государственным языком России и соответствующие установленным законодательством и о государственной гражданской службе квалификационным требованиям к вакантной должности. Для участия в конкурсе необходимо сдать в комиссию управления Федеральной службы судебных приставов по Республике Башкортостан документы, указанные на официальном сайте в подразделе «Перечень документов, необходимых для поступления на государственную гражданскую службу». Участники встречи, в том числе гости и руководство института, уверены, что проблем на конкурсе у выпускников вуза возникать не должно, ведь знания и навыки, полученные в Альма-Матер, полностью соответствуют необходимым требованиям. Об этом свидетельствуют и результаты проверок. Сегодня мы переживаем такие трудные времена в высшей школе, потому что закрываются многие солидные вузы, я уже про филиалов не говорю. И в этих условиях, конечно, надо выполнить ряд требований. А эти требования очень жесткие, порядка 7-8. И я вот студентам, выпускникам двух факультетов докладываю. Буквально мы неделю тому назад отправили нормативные документы, которые после проверки уже подлежат оглашению уже буквально до 20 мая Министерством образования Российской Федерации. И если те вузы, филиалы, которые не соответствуют 3 и более показателям, они подлежат реорганизации, то есть закрытию. И сегодня я вчера проводил совещание и поблагодарил коллектив. Мы, надо постучать, все эти показатели выполнили совместными усилиями очень хорошо. И этим я хочу сказать, что Сибайский институт соответствует всем параметрам, всем требованиям и будет еще долго жить. Данная встреча была посвящена еще одному приятному моменту. Заместитель главного судебного пристава Республики Башкортостан Геннадий Липатов вручил директору Сибайского института БГУ Зинуру Ермухаметову почетную грамоту от имени главного судебного пристава Республики Зарифа Байгускарова и поблагодарил за плодотворное сотрудничество. Подводя итоги встречи, Геннадий Липатов пригласил будущих дипломированных специалистов после окончания вуза поступить на работу в Управление Федеральной службы судебных приставов. Елена Афанасьева, Абдульхамитов, Дамир Хайбуль, Любовь Карпова, телекомпания СТВ.